привет, меня зовут Дима Левицкий. Я пытаюсь рассказывать истории с помощью новых технологий. Один из типов истории, который мне интересен, это как можно рассказать про город в прогулке, гуляя по городу и рассказывать про город. Таким образом у нас родился проект или такая арт-группа Пик-Пик. Мы занимаемся прогулками по городу Киеву, а также по Украине. У нас есть несколько проектов в самом городе Киеве, есть проект в городе Старобельск, Луганской области и в городе Славутич, Мы сейчас заходим на контрактовую площадь. Это подол Киев. И здесь происходит а, часть нашей прогулки, посвященная делу Менделя Бейлиса. Вот мы используем трамваи, которые здесь есть. Правда, мы не на этом трамвае есть. Дело Менделя Беллиса это история, которая случилась на подоле в Киеве больше ста лет назад. Работника кирпичного киевского завода обвинили в том, что он убил христианского мальчика, будучи евреями. Это такое абсурдное дело, которое довольно популярно было в начале 20-го столетия — обвинять евреев в убийстве христиан, таким образом разжигая какую-то ксенофобию и разжигая какие-то антисемитские взгляды. И город, особенно мегаполис, в целом довольно токсичный как с визуальной, так и с шумовой точки зрения. И людям, которые здесь живут, постоянно сталкиваются со стрессом, постоянно сталкиваются с некими агрессивными атаками, с в разных областях. Наш тип прогулки предлагает успокоиться человеку. Поэтому мы используем музыку, у нас мы работаем с некоторыми современными композиторами, которые вот Джонни Фокс, это мой друг из Лондона, Маргарита Куличева, Гризли Фай, вот мы для славы еще делали. На данный момент у нас есть шесть проектов, которые работают в Украине. Три проекта это связано с аудио, потому что это типа, основной медиум, с которым мы работаем. Это дело Манделя Беллиса, это Майдан Прогулка и над пропастью Боржу в городе Славутич, где мы делали это в рамках фестиваля 86. апрель май этого года, 2018, -го, мы делали проект в Старобельске, Луганской области. Нам предложили сделать прогулку, аудиопрогулку в этом городе. В ответ мы предложили сделать такое приложение мобильное, которое позволит создать такую аудиокарту города. Мы долго думали и искали историю, которая могла бы быть рассказана про этот город, потому что город проявляется через историю. Когда мы приехали в Старобельс, делая первый ресерч, мы узнали, что в этом городе в 2017 году проходили, проходили съемки фильма «Дикое поле» по роману Сергея Жадина «Варшиловград». Это было крупнейшее событие для жителей города и в принципе для города. Создал такой новый миф про город. И мы поняли, что можно рассказать об этом городе через вот эту историю, этих съемок. И мы сделали интервью с людьми, которые принимали участие в съемках фильма. В массовке, в групповке. Каким-то образом помогали с кастингом, с проживанием. И образовало целый корпус каких-то анекдотов, шуток, историй между жителями Старобельска и съемочной группой. В итоге у нас вышло 20 точек по всему городу. Так создалась аудиокарта этого проекта. И мы назвали проект «Старобельск. До премьеры». Один из, вот, из моих товарищей назвал это тоже дополненной реальностью. Потому что когда ты гуляешь по городу, ты слышишь текст, ты слышишь голос, который говорит тебе только как какие-то маркеры, только какие-то знаки. Но большую часть времени твой мозг и твое воображение дорисовывает э, этот город.